Давай. Стой! А, не искрит. Я думаю, не искрит. Так, одна чуть крайняя работала у тебя, не? У меня две центральные не работают. А я крайняя. Да, все, искать надо. Давай. Все, давай. Играть, бачить. Где тут глушитель-то, хрен его знает. А там что-то глушителя не видно сзади. Где он? Вот здесь стоит. Боже мой. Как и за ним. Дыма нету практически. Дизель. Это не все говорят, это вещь. Я его спидометр 700 тысяч. Он говорит, походу, на одной спидометр расстрелся.